Туда, где море обнимает белый-белый песок. Свобода воли заманила тысячами строк. Нет проблем, нет боли, нет забот. Окутанный любовью краем тебя зовет. Море, море, край бездонный, пропитала меня солью и волнами, окатила меня бризом и каплями, и голубыми. Ничего не надо тут, и так меняет мгновенно, стоя на берегу, как на краю вселенной. Мечты с перспективами